В далекой северной стране, где безгранично снега царство, и звери, где ведут хозяйство, и Новый год, где каждый день, волшебный терем ждет гостей. Средь елей снежных и берез, а это кто в нем? Дед Мороз. Смотри, сейчас он улыбнется, и сказка для тебя начнется. Полиночка, ты ли это в гости к Деду Морозу пожаловала? Жду, жду тебя, моя хорошая, с утра самого. Ох, люблю я гостей. Да ты проходи, не робей, не заморожу. А коль щечки холодком подрумяню, так потом волшебством отогрею. Волшебства-то у меня много, вон, в три мешка не уместилось. Так я зверушкам своим домашним немного раздал. Да жителям лесным пусть поколдуют. Ночь ведь сегодня непростая, волшебная, новогодняя. Сколько хлопот да забот еще впереди. Письма, сюрпризы, подарки детям развести. А как же иначе? Ты же мне тоже вон какое письмо чудесное прислала. Совы мои полярные две ночи не спали, торопились мне весточку от тебя вовремя принести. А может, ты и сама немножко волшебница? Как думаешь? Не веришь? Давай тогда вместе на послание твое посмотрим. Эх, хорошее письмо получилось. Чудеса да и только. Я хоть и Дед Мороз, а послания детские, слова приятные, да рисунки волшебные, признаюсь тебе по секрету, страсть как люблю. А мне их только к Новому году и присылают. В другое время грустят мои совы, спят днями, а по ночам от скуки мышей ловят. И я с ними грущу. Вот бы весточки от тебя и летом получать, и весной, и осенью, чтобы о делах твоих да приключениях узнавать почаще. Полиночка, как же быстро время летит! Не верится, что целый год прошел с нашей с тобой последней встречи. Ты поди и не помнишь. Да и куда там? Год у тебя, знаю, что надо выдался. Веселый, интересный. Все мои гномы тайные про тебя выведали. Подсмотрели, подслушали, да сфотографировали. Чтобы и я мог на приключения твои полюбоваться. А ну-ка давай вместе фотографии эти посмотрим. Да ты принцесса настоящая. А наряд-то какой сказочный! Прелесть, что за фотография! А вот эта фотография, моя любимая, очень уж ты хорошо на ней вышла. Ай да проказница ты! Прямо как эльфы мои, шалопай! Не обманули меня гномы мои тайные. Хорошо ты себя вела, умницей была. Родителей радовала, да слушалась. Порадовала и дедушку на славу. Да так, что волшебства в тереме моем еще больше стало. У меня весь прошлый год хлопотным выдался. Полиночка, ты представь, то лето красное забрело на север к нам, да все снега разморозило. То олени мои расшалились совсем, да колокольчики волшебные растеряли. То зверушки, белки да зайцы с гномами поспорили, кто из них волшебнее в сказке нашей новогодней. Пришлось мне старому поколдовать немножко. Еле до березки новым снежком припорошить. У мастера-волшебника новые колокольчики выпросить, да зверушек с гномами помирить, а то как бы они детям подарки мастерили, упаковывали.
Вон какая работа в нашей новогодней мастерской закипела. Давай-ка посмотрим одним глазком, что за чудеса там чудесные делаются. Ты смотри-ка, белочки и зайчики мои уже чудеса свои новогодние и закончили. Сколько игрушек для детей приготовили. И про твой подарок не забыли. Посмотри, угодили тебе наши волшебники, а то очень уж старались. Вот голова моя снежная. Совсем с тобой заболтался, моя хорошая. Бежать мне нужно, подарки детям развозить скорее. Вон упряжка моя оленья да сани уже у ворот стоят. А еще и про твой сюрприз не забудем, не переживай. Ищи его в ночь волшебную под елочкой. И еще секрет один на прощание открою. Год тебя ждет, чудесный впереди. Столько сюрпризов, историй, приключений. Только встречать успевай. Весело будет, интересно. Ты лишь веди себя хорошо, родителей слушайся, да с друзьями не ссорься. И тогда все, что пожелаешь, само исполнится. Ты же у меня волшебница, помнишь? А коли не исполнится, пиши, помогу, чем смогу. У меня же тут магов да чародеев по соседству видимо-невидимо живет. Всех созовем, коль потребуется. С Новым годом тебя, с новым счастьем и до новых встреч в тереме моем сказочном.